В этом ролике вы узнаете все технологические преимущества классического двухдверного холодильника с верхней морозильной камерой Mitsubishi Electric. Эта модель обладает стильным современным дизайном и удобной компоновкой камер, а его объем составляет целых 560 литров. Холодильник представлен в нескольких цветах: сияющий черный, нержавеющая сталь, коричневый металлик и белый. Вы сможете подобрать вариант, который максимально впишется в дизайн вашей кухни. Производитель также предлагает похожую модель меньшего размера с объемом 454 литра в цветах белый шелк, серебристый, сияющий черный. В холодильном отделении достаточно пространства для хранения самых необычных блюд любого размера. Внутри все освещено благодаря яркой и экономичной светодиодной подсветке. Высокопрочные полки из закаленного стекла выдерживают вес до 100 кг, и их можно легко передвинуть по высоте для вашего удобства. Складная полка может регулироваться по глубине. Чтобы создать дополнительное пространство для хранения, не вынимая полку, просто задвиньте ее наполовину. В дверце увеличенный лоток для яиц. Ячейки можно перевернуть и использовать пространство для хранения малогабаритных продуктов. Выдвижной ящик с крышкой представляет собой камеру свежести. Это отделение охлаждается до низких температур и сохраняет свежесть продуктов в течение длительного времени. Все модели холодильников Mitsubishi Electric оснащены системой No Frost, то есть не требуют разморозки, что очень удобно. Данная модель оснащена высокоэффективным инверторным компрессором и инновационной технологией NeuroFuzzy. Микропроцессор анализирует привычки и ритм жизни вашей семьи, подбирает оптимальный режим работы для хранения продуктов и обеспечивает высокий уровень энергосбережения и тихую работу. Инновационная система охлаждения воздушным потоком Multi-Airflow равномерно распределяет потоки холодного воздуха по разным уровням в холодильной и морозильной камерах, достигая самых труднодоступных мест, таких как лотки и карманы. А благодаря технологии -ion очищенный отрицательными ионами поток воздуха препятствует размножению бактерий. Заботясь о вашем здоровье и сохранении свежести продуктов, Mitsubishi Electric использует для внутренних стенок и резинового уплотнителя инновационное антибактериальное покрытие на основе серебра. Все отсеки в холодильнике оснащены фильтром-дезодоратором, который позволяет нейтрализовать запахи. Отделение для овощей с запатентованной функцией «Витаминная фабрика» оснащено оранжевой светодиодной подсветкой, которая стимулирует фотосинтез и позволяет не только сохранить свежесть фруктов и овощей, но и даже увеличить в них содержание витамина С. В морозильной камере есть приятный бонус для любителей прохладных напитков – трехрядный ледогенератор с лотком для льда. Достаточно лишь повернуть рукоятку, чтобы получить кубики льда. Для удобства хранения здесь есть удобные полки разного размера, дверные карманы для небольших продуктов, а внизу расположен алюминиевый поддон для быстрой заморозки. Mitsubishi Electric производит высококачественные и технологичные холодильники на своих заводах в Японии и Таиланде, начиная с 1954 года. Модели известного японского производителя имеют безупречную репутацию и пользуются высоким спросом во всем мире. Отбросьте сомнения и установите на своей кухне холодильник Mitsubishi Electric. Переходите на наш сайт по ссылке в описании под этим видео, мы поможем подобрать модель, исходя из ваших предпочтений.